Привет, вы на канале Руслан и его план. Вы знаете меня по проекту Angler Anonymous. И у нас сегодня очень короткий выпуск. Какой каяк, такой выпуск. Мы тестим Sea-Dog. Решеточка подойдет? Супер. И мы выходим на вот таких каяках. Это Point 65 Sea-Dog, Каратыши. Со мной Леша, администратор нашей группы в Вайбере. Ну сейчас посмотрим, что это будет. На этом каяке много очень удобно катать. Ага. Давай на выход сразу сходим, наверное, проверим там, что есть на эхолоте. Кефаль, все дела, луфаль, поглядим. А потом, если там нам не понравится, то вернемся еще бухту обследуем. Хорошо, да. Леш тут переживает, что ялик его может опрокинуть волной. Ну, сейчас проверим, насколько короткий каяк реально отличается от большого в этом плане. По-моему, все четко. Здорово! Зашибись. Что, кстати, интересно, короткий каяк очень легко поворачивается. Чик-пык, да, и ты на другой стороне. Свой длинный мне в 10 грибков нужно разворачивать. А этот прям маневренный, это, конечно, клево. Но зато, конечно, очень рыскает нос. Я бы поставил на него сзади лопасть. Я вот сегодня обкатываю другой каяк. Посмотри, последний, я с мороза выходил без плана, разломал, пути на острове делал, там и все. А куда ты больше не там. А я не помню, где я YouTube. Да, ну будет сейчас под новым названием, будет называться Руслан и его план. Вы где были? Расскажите, что ловить. Ставрида, да? Ставрида и опыт. Ближе к берегу опыт такой хороший. А мы сейчас дойдем до туда тоже. Без наживки надо. Да? Сейчас попрем. Ты гони в ту сторону, а если ты Давай. Как вы увидите, если холод в камеру, вон сколько рыбы рисует, а? Это же надо проверить обязательно. Но, скорее всего, это кефаль, возле дна окунь, 20 метров глубины. Люди все стоят на говнянке, вот там, где канализация выходит. Здесь ссылался наживка, и вот он, мирис, как вы видите. Он же лиманный червяк, 400 рублей за пачку. Вот первая рыбка клюнула. Что это было на эхолоте? Редкая эта мелюзга. Не такая уж мелюзга, окуни. И еще окуни. И одна ставритка зашла. Так, ладно, сходим на ВСИ дальше. Проверим, что там. Леша уже отправился. Еще заметил, что каратыш более маневренный, но его и кидает сильнее. И что? Волна любая. Особенно в таких местах. Это белое, это все помет по клану, сверху донизу, как снег. Как всегда, нашел дельфинов. И теперь буду пытаться забрать с них рыбу. Всеми способами. Стая дельфинов прямо подо мной. Вокруг вода прям жирная. Видимо, они едят рыбу или гадят сюда. Здесь тоже окушок и ставритка. А Леша вон дельфина поймал. Размотал 50 метров шнура и оборвал. Береговая охрана. Это серьезный катер с пулеметом. Лишку неплохая кефаль ловится. Причем сразу. Рыбка есть сегодня. Ой. Правая сторона балаклавы все заброшена. Сюда никто не может пройти из-за ремонта. Котик, а ты чего здесь грустишь? Гнездится он тут. Это ты любишь? Да. Смог его вот эту искру получить, растопиться. И ты падай, каяк. Ага, костер горит, рыба жарится, а пока мы запишем комментарии по поводу каяков. Point 65 Sea-Dog, каяки около 3 метров, 2,95, да, их длина? Типа того. И я приятно впечатлен. Я ожидал, пожалуй, худшего. Маневренный, легкий, можно. Я могу 2 штуки нести. Один в одну руку, другой в другую. Ну, нос у него действительно вертится. Я бы поставил лопасть сзади. Честно говоря, неожиданность полная. Отсутствие дырок для крепления спиннингов. Но их можно засверлить, ты говоришь, да? Получается, что нужно еще что-то доделать. Могли бы сделать стационарно. Короткий, легкий вариант. Его легко носить. Он весит всего 20 кило.
Это прямо тема. И то есть всю рыбалку, как на большом длинном океаническом каяке, мы освоили. Половили вон кефальки, и ставритку, и окуней. Я бы еще один поставил. Не такое, что можно пальцы сломать. Да, ребята, и к этому видео я прицеплю несколько полезных ссылок. В одной будет наша крымская каякерская группа. Вот он, наш Лешенька, администратор группы. И, кстати, обратите внимание на его канал. Он замечательно снимает видео. Не такие, как у меня, а такие качественные. И он будет рад новым подписчикам. Нет, правда, почему нет? Еще дополнительный контент. Я думаю, многим будет интересно посмотреть. Я тоже оставлю ссылку в описании или здесь сделаю прям сверху. Так, и еще будет одна группа в Телеграме, тоже оставлю на нее ссылочку. Там у нас про рыбалку вот прямо от Черного моря до самого Тихого океана, так она и называется. Сюда можно размещать любые отчеты, которые вы хотели. Я помню, что многие спрашивали. Ставь их здесь, сейчас на крышу будем парковать.